Друзья, всем привет! С вами Айман Искаряева, юрист в Дубае. В данном видео я расскажу вам о визе фрилансера. Подписывайтесь на меня на YouTube-канале, оставляйте вопросы свои в комментарии, буду отвечать по мере возможности, буду рада вам помочь. Подписывайтесь на меня также на Instagram-канале, у меня есть Telegram-канал по всем изменениям в законодательстве Объединенных Арабских Эмират на английском и на русском языках. Итак, для чего покупают визу фрилансера, друзья? В первую очередь для того, чтобы легализовать свое пребывание на территории Объединенных Арабских Эмират тем специалистам, которые работают удаленно. Это могут быть творческие личности, которые работают либо из дома, либо вообще за пределами страны находятся. Это люди, которым необходимо заключать контракты, договоры, получать на свои банковские счета оплату и, соответственно, вести легальную деятельность, связанную с каким-либо личным оказанием услуг. Такими фрилансерами могут являться, как правило, если для примера можно взять дизайнера, фотографа, это могут быть спортивные направления какие-либо, музыкальные, обучающие, репетиторы, то есть огромное множество людей самозанятых могут получить визу фрилансера. Друзья, по визе фрилансера очень важный момент, что практически очень затруднено получение банковского счета, открытие банковского счета. То есть, если даже компании не могут себе открыть банковский счет, сталкиваются с рядом требований банков Эмиратов для открытия счета, потому что они соблюдают требования закона о противодействии легализации доходов, полученных незаконным путем, то в отношении фрилансеров также существует определенное опасение банков, и они, как правило, не расположены открывать банковские счета таким лицам. Это необходимо учитывать, друзья, при получении визы резидента, потому что банковский счет, он обязателен. Вы не сможете снимать квартиру долгосрочно, вы не сможете оплачивать какие-то платежи безналичные, то есть вам все время будет очень сильно мешать отсутствие банковского счета. Кроме того, для тех, кто все-таки имеет банковский счет, оформил его успешно, также существуют риски того, что этот счет могут заблокировать, либо транзакция будет приостановлена, если ваши деньги будут иметь сомнительный источник, почему к вам поступают огромные платежи на периодической основе, откуда они поступают. То есть здесь есть, конечно, риск того, что вам могут его заблокировать, и это в лучшем случае, либо вообще обратить на вас внимание. То есть имейте в виду, что если вы попали, допустим, получили платежи от санкционных каких-то компаний или стран, это тоже имеет свои ограничения, особенности и риски. Друзья, как правило, для того, чтобы получить визу фрилансера, просят также предоставить диплом, подтверждающий соответствующую специализацию в этой конкретной области. Если вы выбираете, например, уже возвращаясь к примеру с дизайнером, под портфолио необходимо представить, то есть показать, что вы реально занимаетесь этим видом деятельности. Может быть, у вас есть уже большая история, веб-сайт, социальные сети раскрученные, то есть это все важно для того, чтобы действительно получить визу фрилансера. В какой фризоне открывать такую визу, получать, вы можете сами путем исследования, возможно, путем консультации выяснить, где дешевле и более приемлемо для вас по условиям получить такую визу. Друзья, по стоимости виза фрилансера, она варьируется, скажем, от 6 и до 10 тысяч дирхам. Я сейчас не могу сказать вам и не буду говорить точные цифры, потому что они варьируются от одной фризоны к другой. То есть есть возможность выбора и то, с кем вам хочется работать и будете ли вы работать. В любом случае советую вам проконсультироваться, чтобы взвешенно принять решение с учетом всех имеющихся особенностей, друзья. Потому что виза фрилансера, она не относится к той визе, которая вызывает очень большой, скажем, энтузиазм у тех, кто будет работать с вами, у тех же банков, у тех же партнеров, потому что, имея возможность открыть компанию по тем же ценам, может быть также проще, виза фрилансера немножко в этом плане, конечно, ограничивает возможности. Если вам интересно, конечно, это можно уже на отдельной консультации разобрать именно ваш профиль. Обращайтесь, буду рада помочь, но имейте в виду, что виза фрилансера, она более временной воспринимается, потому что она и даже дается на ограниченный период. Друзья, это была основная информация по визе фрилансера. Я Айман Искаряева, юрист в Дубае. Обращайтесь ко мне, если у вас возникают вопросы юридические по законодательству Объединенных Арабских Эмират.
ставьте лайк этому видео, пишите в комментариях свои вопросы, буду рада вам помочь.